Мир вам, дорогие братья и сестры. Я хочу попросить прощения, я буду проповедовать на русском языке. Вы знаете, да, я сам с Одессы. Меня зовут Руслан, служитель церкви. И вы знаете, я как-то пытался перейти на украинский, но это все закончилось в городе Львове. Я когда-то покупал билет в Прагу и попытался объяснить женщине, куда я еду и за что мне нужно. Но она сидела, на меня так посмотрела и говорит, не мучь ты ее. Я говорю, кого? Он говорит, украинскую мову. Говорите по-российски, я разумею. Поэтому я, извините, буду проповедовать на русском языке, мне так удобнее, и не буду мучить украинский язык, потому что, когда я проповедую на украинском, то украинцы плачут. Христос воскрес! Слава Иисусу Христу, друзья! Мне очень радует, знаете, для меня это особенный праздник, потому что я знаю хорошо, не понаслышке, что такое еврейская Пасха, потому что я сам имею еврейские корни. Я пережил христианскую Пасху, рождение во Христе Иисусе. Для меня это очень, знаете, трепетно. Я всякий раз, когда Пасха приходит, я пытаюсь, ну, знаете, не только праздновать, скажем так, внешне, ну это внутренний очень серьезный праздник, потому что э, порой, когда мы говорим о большом празднике, мы забываем сообщать это своему лицу. И иногда приходишь в церковь и люди сидят, может быть устали, может быть рано встали, не знаю, но это праздник. Вы знаете, Христос он таки да воскрес, и для нас это серьезное, ну для нас это благословение, потому что в силе воскресения та перемена которая не может изменить человека, ну, ничто не может изменить человека до конца. Ну, люди пытались менять общество чем? Ну, страхом, запугивая. Каким образом? Можем мотивируя финансами каким-то образом. Но воскресенье Иисуса Христа, оно не лежит в плоскости физической. Это духовные вещи. И я очень благодарен Господу, что когда-то Господь постучался в мою жизнь, и я пережил, знаете, я знаю, что такое быть воскресшим из мертвых, когда твои товарищи друзья крутят пальцем возле виска и говорят, что у него что-то с головой не в порядке, потому что был нормальным человеком, как все, а сейчас про Бога говорит, вообще бросил нас, занимается непонятными делами, были понятны, знаете, люди Бир, он понимает, когда люди живут во грехе, это его сфера, они, они понятны, а когда ты живешь в другом мире, когда ты пришел в мир Божьей правды, когда Бог меняет все вокруг тебя, когда Бог тебя исцеляет от тяжелых болезней. Потому что, знаете, я верю, что Господь вчера, сегодня и во веки тот же. Слава Иисусу Христу! И я хотел бы перед началом прочитать Евангелие от Марка, 16 глава, несколько стихов, по прошествии субботы Мария Магдалина и Мария Яковлева и Саламия купили ароматы, чтобы идти помазать его. И весьма рано, в первый день недели, приходят к гробу при восходе солнца и говорят между собой, кто отвалит нам камень от двери гроба. И взглянув, видят, что камень отвален, а он был весьма велик. И войдя во гроб, увидели юноша сидящего на правой стороне, облеченного в белую одежду, и ужаснулись. Он же говорит им, не ужасайтесь, Иисуса ищите Назарянин, распятого, он воскрес, его нет здесь, вот место, где он был положен. Но идите, скажите ученикам его и Петру. Я на этом моменте остановлюсь, потому что, знаете, моя я когда ехал, у меня была уже сложенная проповедь. Я сел, мне Бернард говорит: и "Я тоже на это место проповедую, поэтому меняй срочно свой текст и э, давай что-то измени, потому что у меня есть тема, я уже ее подготовил, тебе проще." Я хочу сказать, друзья, но об воскресении Иисуса Христа говорить. Знаете, ну, это, это такая тема, которая, если она пропитывает твою жизнь, об этом можно говорить очень много. Потому что, знаете, сила воскресения Иисуса Христа, это сила, которая в состоянии, я уже говорил, изменить жизнь человека, это сила, которая в состоянии решить самую трудную, неразрешимую проблему. Если мы обратим внимание, женщины, когда они шли, они знали, что у них есть препятствие, у них есть камень, который не отвален. И которые они не в состоянии отвалить. Кто нам отвалит камень? Когда-то Библия говорит, Господь, обращаясь к Зоровелю, говорил ему не воинством и не силою, да, но духом, говорит Господь. Там была проблема такая. Я вспомнил, Библия говорит, Зоровелю говорит, посмотри на гору. Это гора, это долина. Это для тебя гора. Ты думаешь, что это гора? Но для меня это долина. Когда человек смотрит на проблемы с позиции своей жизни, многие вещи становятся сложными. И я понимаю порой, когда сталкиваюсь с трудностями, почему, скажем так, эта проблема для меня так важна и почему она так сложно разрешима. Мы часто смотрим с позиции нашей, с человеческой. Вы знаете, много раз мы сталкивались с проблемами, которые были трудно разрешимы. Для меня абсолютно непонятно. У нас с Берном была такая история. Он всякий раз, когда приезжал в Одессу, вы знаете, он очень, ну, в общем-то, мы часть его служения там в Одессе. И мы ходим, проповедуем среди людей больных СПИДом. И вот в очередной раз мы приехали туда, а он приехал в, в Одессу на костыле. У него была то ли травмирована сильно нога, не знаю, то ли он был в гипсе на костыле. И я когда ехал, знаете, на мое еврейское счастье, мне обязательно что-то произойдет. Я вот так, знаете, порвал э, колесо, и э, я стоял, он пошел проповедовать. Я думаю, знаете, как ну, финансов нет лишних. Стоишь возле этого колеса и думаешь, слушай, Господи, ну почему так? Вот вроде бы уже, знаете, вот когда бывают моменты, когда уже до края доходит. Ну, уже, ну, вот это колесо это был уже край при всех сложностях. И я поехал это колесо делать, вернулся с грязными, скажем так, весь грязный, потому что его надо было снимать, ставить. А он проповедовал, он такой в духе движется, все, аллилуйя, полный зал людей, и вдруг в конце всего он говорит, я верю, что Господь сегодня исцелит через меня, я буду ходить на этой больной ноге. Ну, Но я еще так поверил, послушал, когда он обратился и сказал, и брат Руслан помолится и это все произойдет, Но, знаете, я считал, что в зале много было людей, и достойных людей были люди более достойны, чем я. Потому что там люди, которые братья такие благословенные, они никогда, они, у них, они все это вот 40 минут, час, они были в духе, знаете, они были, пропитывались словом, они были в молитвенном состоянии, а я с этим колесом перешел наверх, стою, там, ну, мне трудно спрятаться, знаете, из-за размеров, и он увидел меня, вызвал вперед и говорит, давай за меня помолись. Знаете, то, что произошло дальше для меня, это было невероятно. Потому что когда мы помолились, сошла благодать Божья, и он стал на больную ногу, он стал на ней прыгать. У меня этот костыль, я вот когда ехал, я, до сих, я его увидел, я, знаете, я его храню до сих пор. Потому что для меня это сила воскресения Иисуса Христа. Какой бы ни был проблема, какой бы ни был вопрос, сложность, Господь силен решить. Потому что отваленный камень от твоей проблемы, Господь может этот вопрос разрешить самым удивительным и невероятным образом. Мы шесть лет назад начинали служение в новой церкви, мне многие говорили, в Одессе очень много церквей. Вообще Одесса такой город специфический, и мы выбрали район такой одесский, есть, его называют негритянский район в городе Одессе, это Пересып, там, не, там нет церквей, потому что, ну, там, знаете, такой район, где живут самые бедные люди, и, в общем-то, Пересып это в свое время ее насыпали искусственным образом для того, чтобы соединить одну часть Одессы с другой. И это такая искусственная насыпь, там два штыка, лопаты, и там уже вода. И вот все, что сверху построено, оно, знаете, там неблагоприятно очень место. Но тем не менее, Господь как-то в сердце положил поставить там, где говорили, я сам знал, почему там не получится. Я мог объяснить, почему не будет там, ну, потому что туда трудно добираться, потому что там бедные люди, они только пьют, им ничего не нужно. Я выходец с такой хорошей, знаете, пятидесятнической церкви, где все правильно, хор, и все, и вдруг... И мы начинали служение с нескольких человек. Я подошел к брату, у меня была такая вера на первом этапе. Я взял 100 стульев, он мне говорит, сколько у тебя людей? Я говорю, у меня несколько человек. Он говорит, да, велика вера твоя, конечно. Слава Богу, дал эти стулья. И, но я просто, знаете, я знал, что если Бог что-то начинает, если у Бога есть, у Бога есть такие ресурсы, которые для меня неясны и непонятны, потому что по прошествии шести лет зал уже не вмещает людей. Мы перешли дальше зал, и этот зал уже, я смотрю, еще пару лет, и этот зал уже не будет вмещать. Господь стал наполнять, Он стал приводить людей со сложными судьбами. Он приводил и, знаете, людей самых разнообразных, от тех, которые вышли из тюрьмы, с тюрьмы, до тех людей, которые, в общем-то, знаете, такие благополучные, Учные, респектабельные люди. И казалось бы, что у них общего, непонятно, я знаю. Воскресший Господь! Он объединяет нас, очень разных людей. Притом, знаете, я в самом начале было такое искушение у меня начинать мессианскую общину. Думал, знаете, проповедь евреям, это мне так близко. Я знаю, что такое синагога, я знаю правила, и я знаю, куда идти и проповедовать. Но Господь показал совершенно другое в моей жизни. Это церковь, где люди разных национальностей. Люди, важно кто ты, не важно, скажем так, на каком даже... У нас сейчас много армян, и не важно, скажем так, откуда ты выходец. Воскресший Господь. Он объединяет сегодня христиан вокруг себя, приезжая в разные страны, порой проповедуя, ну, скажем так, общаясь с людьми и проповедуя в церквях, которые, может быть, очень редко слышали русский язык. Я знаю, что я приезжаю к людям как к родным, потому что воскресший Господь соединил нас вместе. Мы одно целое. Церковь Иисуса Христа, родные и близкие. И это благословение, которое мы переживаем в своей жизни. Слава Иисусу Христу! И Библия говорит, что: знаете, когда женщины увидели человека, увидели юношу, они ужаснулись, они ужаснулись от тех слов, которые Он сказал. Потому что то, что делает Господь, это, это невероятные вещи. Они непонятны, они не вкладываются в сознание. Знаете, есть вещи, которые трудно с самого начала преодолевать. Вот есть моменты в жизни, когда ты смотришь на эту гору в проблем или ситуацию, и ты думаешь, Господи, как она решится, я вообще не могу понять. Я много раз, как служитель церкви, знаете, сталкиваюсь с тем, что мы сталкиваемся с проблемами, когда я думаю, Господи, я не знаю, приходит человек и думаешь, ну, с чего начать там, куда ни коснись, в кругом проказа. Проблемы, которые годами, иногда у нас есть человек, который Около 40 лет он провел в местах лишения свободы. Когда он вышел, я вообще думал, ну, ну, ну знаете, он родился там, по сути дела, как личность. И он сформировался, что с ним делать, я понятия не имел. Потому что я хоть и проповедовал в тюрьмах, но поверьте, я вырос в нормальной семье, у меня родители, ну, мама научный работник, отец тоже интеллигент, и я ну, думал, как, что я, ну, что ему сказать. Но благодать Божья, когда он был в среде верующих людей, он слышал проповеди, он пытался жить, знаете, первый раз он пошел на работу. И для меня ну, было очень так значимо, когда он пришел, придет свою первую десятину, я понимал, что сила Воскресшего Христа, она изменила этого, эту душу, этого темного внутри человека. Это грехи, вот эти пороки, они около ну, шести лет. Мы с ним работали, ну, так очень плотно. Это был один из первых прихожан. Я думал, Господи, если будут все такие, то я, знаете, я не знаю, что, ну, это, это очень тяжело. Потому что э, тут на одного время нужно тратить очень много. А если все, ну, Бог знает, сколько давать по силам человеку. Писание говорит, что они же, Он же говорит им, не ужасайтесь. Я знаю что в жизни всегда мы, сталкиваясь с сложностями и проблемами, нам очень важно доверять Иисусу Христу. Нам очень важно полагаться на Его силу, мудрость. И это момент, это не то, чтобы ничего не делать. Это значит, знаете, учиться доверять Ему и слышать, что Он тебе говорит, к чему Он тебе ведет. Я не так давно встретил одного интересного, буквально вот на днях, человека, который приехал из Кореи человек, который там в течение 10 лет он учил русский язык. Я, для меня это человек-подвиг, потому что я знаю, что кореец, когда выучит русский, это, ну, поверьте мне. И единственной его целью было нести Евангелие славянским народам. Я смотрел, я думал, Боже, ну, все проблемы, которые у меня там, сложности учить, я своей дочке говорю, смотри, тебе трудно выучить дисциплину какую-то, он выучил русский язык, он, там ничего общего нету. Поверьте, там даже звуки другие, но молясь Богу, Господь ему сказал, я дам тебе при твоей настойчивости, при твоем, твоей ревности, я буду употреблять тебя даже таким, каков ты есть. Но более всего, я дам способность тебе говорить на том языке, который ты сейчас, ты думаешь, это проблема? Это да не проблема. Потому что сила воскресившего Иисуса Христа, Господь решает любой вопрос. Это самым удивительным и непостижимым образом. Я хочу сказать, друзья, мы живем в прекрасное время. Сегодня время свободы на Украине. Мы можем проповедовать Евангелие. Двери вообще везде открыты для нас. Знаете, в Одессе у нас такой город называют очень. Ну, те, кто не занимается политикой, это люди, которые, ну, в общем-то, сейчас, ну, вот в церкви очень многие занялись вопросами, там, политическими. Мы занимаемся, сейчас главный наш фокус – это максимально проповедовать Евангелие людям в городе Одессе, в, в, рядом с, скажем так, в таком регионе одесском. И я знаю, что для того, чтобы это делать, нужен большой ресурс. Друзья! Я буквально не так давно ко мне пришел человек, вот буквально вот в канун праздника Пасхи пришел человек с интереснейшим предложением. Я просто к чему это говорю? Для меня это такой большой восторг, потому что я молился об этом. Я думал, Господи, как это получится? И человек пришел уже с готовым планом. Пришел человек, я никогда на него не думал, думал, слушай, он так хороший парень, но, знаете, с ограниченными способностями. Но Бог человека употребил, порой того который кажется самым бесперспективным для людей. И я, может быть, сегодня в зале есть люди, которые кажутся, им кажется, что у тебя мало сил, ты ограничен в своих способностях, возможно, у тебя, ты, ну, ты знаешь, почему у тебя не получится. Но сила воскресившего Иисуса Христа, она сильно компенсировать и дать способности намного больше, чем ты себе даже ожидаешь. Вы знаете, у нас есть в церкви люди, которые сегодня поют, а еще несколько лет назад им говорили, что они никогда петь не будут. А сегодня поют, их можно, их не стыдно привозить, и они нормально поют, действительно на уровне. Я знаю почему потому что сила Воскресившего Иисуса Христа, она компенсировала их недостатки своей благодатью. Мы же верим в благодать Божью, аминь. Мы знаем, что благодать Божья способна покрыть наши недостатки. Это удивительно и непостижимо. И я бы хотел, друзья, возможно, знаете, я хотел бы, чтобы, если вы не против, мы помолимся о том, чтобы Господь благословил и вашу церковь и нас там в Одессе. Знаете, мы очень, мы учимся. Я, правда, в том, что у меня вот есть наставники, слава Богу, но мы учимся. Я каждый раз ты взрослеешь с год от года, ты понимаешь многие вещи. Но я понимаю, что эта школа, она для меня не закончится. Это земная жизнь, она сама по себе, скажем так, приносит сложности, проблемы, но я счастлив в том, что знаю того, на кого я могу опереться. Тот источник знаний, откуда я могу черпать информацию. И, знаете, есть такая благодать Божья, которая способна даже то, что я не в состоянии решить, проблем по своей сущности как человек, Бог покрывает своей благодатью и дает способности, которые не свойственны мне по моей природе. Поэтому предлагаю молиться том, чтобы он благословил вашу церковь, благословил нас, может быть, вы там в Одессе, благословил, чтобы, знаете, вот эта сила воскресения Иисуса Христа, она действовала в наших судьбах, действовала в нашем обществе. Может быть, у тебя есть близкий человек там, за которого ты молишься, и ты не, ну, не представляешь себе, как он придет. У нас был такой случай, я хочу просто еще минутку задержать внимание. У нас была такая сестра есть, вот недавно была такая победа, Брат уши, упал. Знаете, судьба отступников, она очень печальная. Вот брат был, который был в церкви, он упал, ушел в мир, он бросил семью. И казалось бы, можно было бы на его судьбе поставить крест, но нет. Его жена верно молилась о нем, молилась в церковь. И она, знаете, с таким, она верила, что его мертвого Бог воскресит. И вы знаете... Она молилась за него очень долго, год. Уже у меня силы заканчивались. Я уже думал, а знаете, когда молишься, а он все хуже и хуже. Все хуже и хуже и хуже. Он уже не пил, уже пьет. Не кололся, уже колется. уже, знаете, у него там уже три невесты. И это, она все знает. И она молится. Это невероятная любовь, которая для меня была, ну, сложно понять это. Но она молилась до последнего момента. И, Слушайте, друзья, ему снится сон. А получилось так, я дома отдыхал, мне прибегает ночь, стучаться в двери, я открываю дверь, и мне говорят, там пришел человек, он какой-то ну, не очень здоровый, хочет с тобой срочно встретиться. Я уже привык, ко мне нездоровые люди частенько приходят, поэтому я вышел, я увидел его, он говорит, я хочу срочно исповедоваться. Что случилось? Он говорит, мне снился сон, я был на своих похоронах. Лежу в гробу, я вижу реально, Плачет мама моя, говорит, и спрашивает, Господи, как же так? Я верила, что он, ну, он вернется к жизни. Боже, она у него мама верующая, ты его призовешь. А как же он умер? Я не могу понять. И он говорит, я очнулся в холодном поту. Я понял, что время уже положен, предел. Он прибежал, он исповедовался несколько часов, рассказывая все подробно, свои грехи и беззакония. Сегодня он в церкви, рожденный свыше, потому что сила воскресившего Иисуса Христа сильно проникать в те сферы, в которые нам кажутся закрыты, и в те души и сердца, которые нам кажутся неизменяемые. Сила Иисуса Христа, потому что Он победил смерть. И там, где тление, смерть, это не точка, с точки зрения, пока человек еще дышит, Бог может войти туда и воскресить из мертвых. Если вы будете радоваться, вместе еще молиться. Будем вместе. Прославим Господа, друзья. Пусть Бог благословит. Аминь.